Теперь Отец наш, народ чистый от греха, как белое одеяние. Ашана! Ради воинов прекрасных и воинов из войска Идона, ведших войну твою, через которых послал ты спасение. Ради избранных из всего народа, попил из рук зачерпнутую воду, спаси же и избавь теперь Отец наш, народ, сохранивший верность тебе. Ашана! Единственного у родителей своих, поражавшего врагов Израиля, от утробы посвященного в Назире, из челюсти осла дал ты ему воду. Спаси же и избавь тебя наш ради святого имени своего. Ашана! Ради Шмуэля, годами становившегося все мудрее и благороднее. Ради него, смягчившего упрямство народа, а когда раскаялся в грехе своего, велевшего ему черпать и лить воду, спасибо и избавьте тебя, Отец наш народ, прекрасный, как Иерусалим. Ашана! Ради Давида, что радуясь танцевал и распевал песни, а звук музыки его побуждал к изучению Торы. Ради него, кто возливал тебе воду, хотя сам мучился от жажды. Спаси же и избавь теперь, Отец наш народ, полагающийся на тебя. Ашана!